Всем привет, с вами Львини, и это обзор остановочной платформы Веселый Кут. Начинаем! Данная платформа находится в Черкасской области. Платформа низкая и рассчитана на 6 вагонов. Именно по этой причине электропоезда на 8 вагонов здесь не помещаются. Вот такая здесь есть надпись, подтверждающая, что кут все-таки веселый. И вот такой фонарь. Их тут шесть. Платформа находится в лесу. Вы только полюбуйтесь на этот прекрасный осенний лес. Это же так прекрасно. Свежий воздух, красота. И часто ездят поезда. Что может быть лучше? навес на этой остановочной платформе также есть. Он довольно обычный для многих платформ Черкасской области. А теперь на минуту я замолкаю, чтобы вы полностью насладились всей атмосферой этой остановочной платформы. Именно так выглядит вход на эту платформу. Появляясь из леса, можно выйти на эту остановочную платформу и полюбоваться проезжающими мимо поездами. Недалеко от этой платформы есть мост, идущий всего. Мост крайне интересен. Ведь далеко не везде такой есть. Предлагаю по нему пройтись. Конечно, мост выполнен не наилучшим образом, но все же выглядит довольно интересно. Красивый пейзаж, вид на село и многое другое можно лицезреть, проходя по этому мосту. Вот мы подходим к концу моста. И вот уже конец этого моста. Вот такой вид отсюда открывается. А вот он с другой стороны. Там находится мост. А там... Остановочная платформа веселый кут. А вот как выглядит эта платформа в дождь. Вот такая она. Остановочная платформа веселый кут. Ставьте лайк, подписывайтесь на мой YouTube канал. «Видим». Пишите комментарии смотрите другие мои видео с вами был вин всем удачи всем пока